Приветствую вас, дорогие друзья. Мы начинаем цикл передач «У камина» о главном. Эта передача не просто разговор, это передача размышления у камина, чтобы мы размышляли о вечном, о главном. И поэтому вечность, она такая большая и безграничная. О ней так хорошо размышлять. Дорогие друзья, что такое вечность? Классическая философия говорит, что существует вне времени. Я хочу сказать, вечность, она живет в наше сердце, в разуме. Мы часто задумывались о вечном. А что будет, когда мы войдем в эту вечность? И что находится в этой вечности? И что такое вечность? Это жизнь. А жизнь – это Бог. Вечность. Мы смотрим. Все так дивно сотворено. Вы когда-нибудь были в горах? Конечно, были. А на озере, на море видели восход и заход солнца. Как это красиво! Не правда ли? И это все называется как? Вечность. А кто все это создал? Такую красоту. Откуда она пришла? Это вечность. Вы не задавали себе такой вопрос? Я задавал себе такой вопрос. Когда был молодым мальчиком, потом юношей. И потом эта вечность, она нашла меня. И изменила всю мою жизнь. Вечность. Кто вечный? Мы понимаем, все, что на земле, оно не вечно. И мы знаем, единственный Бог, который сотворил небо и землю. Он есть вечный Бог. И жизнь вечная. Я хочу прочитать одно место Писания. Я знаю, что у всех есть Библия. Кто размышляет и думает о вечном, у того есть такая книга. Книга о вечности. Дорогой друг, дорогие друзья, если у тебя нету этой вечной книги, приобрети ее, чтобы познавать вечность. И я хочу прочитать Исайя, 40 глава, с 28 стиха. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь, Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает? Разум его неисследим. Вот, дорогие друзья, вот кто сотворил небо и землю. Вот Он есть вечный Бог, сотворивший небо и землю. И об этом, дорогие друзья, мы будем
говорить в следующей передаче.